Всем привет! Сегодня обзор на петарды и наземные фейерверки. И даже есть такие ракеты. Вот это у нас шарики, они взрываются. Вот тут такая вот штука находится. Когда я покупал в городе, был какой-то пакетик, газета, и там были шарики. А здесь просто какая-то, ну типа раствор, цемент, и все. Вот так на место поставим. Тут у нас осталось 4 шарика. Такие вот. Мегапир, вращение и треск. 6 штук было в комплекте. Она стоила, по-моему, 57 рублей. Также у нас есть фонтан, золотце, огненный цветок, ОЦ 4220. Такой вот. Тоже недорогой. Рублей 39 стоил. Вот это у нас жуки. Стоили 60 рублей. Я 2 уже поджарил, они без взрыва. Вот такие вот фитили. Также есть веселые жуки. Тут тоже веселые жуки. Здесь компания Русский фейерверк. Здесь компания Мегапир. МПФ 4. 4 штуки. Ой, 6 штук. Цветное вращение и громкий треск. Также ракеты. Тут у нас написано свистульки. 12 штук. Компания непонятная. Какая компания? Ну, как-то распечатали криво. Здесь у нас ФПР 001. Так, тут у нас палочки. Сейчас посчитаем, сколько штук. Так, ой. 3, 6, 9, 12. Ровно 12 штук. Так, у нас тут уже бомбочки. Корсар 1 от компании Фурор. С этой компанией сталкиваюсь впервые. Я взрывал первый Корсар от Русский фейерверк, Русская пиротехника, а вот Фурор я первый раз. Тут у нас какой-то мужичок, пират. Здесь крупными буквами 60 штук. Фурор, какой-то штрих-код. Тут у нас Чиркова. Здесь предупреждение. Петарды. Пиротехника. Класс опасности 2. Также у нас есть петарды Корсар 1 от компании Фейерверк Мастер с такой черепушкой и с кинжалами. QR-код К0201. Тоже 60 штук. Тут у нас тоже Чиркова. Стоили они, по-моему, это 69, это тоже 69. Класс опасности у нас 2. Радиус опасной зоны 5 метров до 5. Так, тут у нас все посмотрено. Вот это вот мне понравилось, я заказал вторую. Стоила она 39 рублей. Тут 6 штук. Первый раз мне пришло такая же, только здесь 3 петарды были полностью рассыпаны. Я их разломал и насыпал вот сюда. Там один взрыв насыпал, там остался фитилек. И осталось еще 2 взрыва. Я их подорвал, и они моментально вспыхнули. Фитиль был очень короткий. Здесь у нас, как видно, я одну убрал. Тоже было тут рассыпано. И вот тут часть пороха исчезла. Но я насыпал вот сюда. И я взорвал. Она моментально взорвалась. Я даже не успел отбросить. Ну, успел. Она даже на землю не упала. Тут у нас такие нормальные желтые намазки. В принципе, если много заказываете, их вот так вот кладут, и они не теребятся и не сломаются. Ну, в принципе, я все тут показал. То, что нравится, это Корсар 1, конечно же, но только он надоедает, потом уши болят. Вот это вот всегда нравится. Если было бы взрывом, но взрыв надоедает.
Искрит нормально. Вот это тоже такая коробочка приятная. Такие штуки. Вот ракеты я мечтал. Я в центре покупал в городе. Там они по 120 рублей. И они были просто без свиста. Они улетали и просто был взрыв. А тут со свистом. И должно быть хорошо. И еще от него вылетают искры. Давайте одну вытащим. По-моему, эта компания должна быть какая-то компания Фурор. Тут у нас ни в коем случае с руки не пускайте, а то тут у нас задира такая в руку воткнется. Тут у нас свистульки так криво написано. Тут у нас обтекатель пластиковый. Компания Вар. Ну, я не пойму. Такие вот ракеты. Я их поджигать до Нового года не буду. Вот Новый год наступит. Сразу побегу взрывать. Давайте вскроем. Сейчас я найду ножик. Вот я нажал. И я нашел тут какой-то гвоздик. Открываем. И тут мы видим такой вот большой фитиль. А если его вытащить, вот эту вот саму тушу, как видите, ничего не сыпется. Если вытащить, то не получается, она приклеена. Вот тут такой толстый фитиль, как от большой петарды. И здесь специально глину не положили, чтобы вылетали искры, чтобы не препятствовало. Давайте уберем. Это самое такое прикольное, что тут есть вообще. Фонтан, золотце, поток золотых искр, разлетающихся, штурмующих серебряных огней. Годен до 2024. А какая-то фирма у нас. Сейчас я поищу. Ну тут как какое-то ФНПЦ. Вот вся моя пиротехника. Я спросил у которого дает заказы, можно еще заказать. Она говорит, что 30-го уже там до 2 и до 16, до 4 они работают, потом домой идут. Или 31-го. Но пока я заказывать не буду. Буду тестить все, что есть. Если хотите, чтобы я всю эту пиротехнику протестил, напишите в комментариях. Всем, кому понравилось, ставьте лайки. Всем пока.